Как тренируют служебных собак, как отличить фальшивую купюру от подлинной и можно ли схлопотать штраф за нетрезвое вождение после стакана кваса. Об этом и многом другом рассказали одаренным детям Коми в республиканских подразделениях МВД. Насыщенная экскурсия прошла в рамках всероссийской акции «Студенческий десант». Узнал много интересного о работе полицейских и Евгений Стокас. Знакомство с работой служб МВД по Коми для учащихся республиканского лицея-интерната для одаренных детей начинается с управления ГИБДД. Сотрудники рассказывают о работе дорожно-патрульной службы и показывают, как полицейские отслеживают правонарушения в прямом эфире с помощью камер наблюдения. Здесь же показывают, как работает алкотестер, которым пользуются сотрудники взводов ДПС. Возьми. Набери в легкий воздух. Дуй. Все, достаточно. Дуть в прибор приходится дважды, второй для наглядности, после того, как мальчик выпил стакан кваса. К удивлению ребят, оказывается, что народная молва не врет. На алкотестере 0,28 промилле. Большое превышение нормы алкоголя. Уже через пару минут значение опускается до 0,04, но вывод ребята делают. Квас за рулем лучше не пить. От дорожно-патрульной службы к поиску людей. Ребятам рассказывают о работе волонтеров. Призывают никогда не стесняться помогать другим. У нас есть замечательный номер, который детки знают на садика 112. Любая непонятная ситуация. Вы можете позвонить на этот номер, и вам там помогут. Ей видите, ребенок один на улице плачет, вы не проходите мимо. Вы можете не подойти, а поинтересоваться, что случилось. Он может сказать вам, что я что сделал? Потерялся. И вы также можете сообщить по номеру 112. В экспертно-криминалистическом центре лицеистам и гостям из общественного совета при МВД рассказывают, как полицейские отличают фальшивые купюры от настоящих по водяным знакам, перфорации и даже на ощупь. А специалисты кинологической службы показывают, как четвероногие полицейские находят наркотики и нейтрализуют преступников. Ого. Давайте. Гвоздь программы – демонстрация работы спецназа. Суровые мужчины из спецподразделения «Гром» проводят целую операцию по ликвидации опасного и вооруженного преступника. Пощупать оружие, которым пользуются спецназовцы, и даже пострелять из пневматических винтовок по мишеням. За одну экскурсию лицеисты узнают много нового. А для кого-то такое знакомство может перерасти в будущую профессию. Именно с этой целью полицейские и проводят такие встречи с детьми. Больше всего мне понравилась работа спецназ, но так как девушек в спецназ не берут, мне понравилось больше ГИБДД, так как это интереснее, подвижнее и больше приключений. Такие экскурсии производят большое впечатление на школьников. Лицеисты не исключение. Вопросов задавали много, пытались разобраться во всех тонкостях. Совсем как настоящие сыщики. Евгений Стокас, телеканал Юрган.